Приветствую, меня зовут Сергей Щербаков, я возглавляю агентство SMM Щербаков SMM Agency, автор четырех книг о бизнесе, и в рамках курса «Как вывести бизнес в интернет» я буду представлять модуль продвижения в Facebook. В рамках этого модуля вы узнаете, что такое продвижение вообще, какие цели перед ним могут ставиться, как получать подписчиков в свои сообщества бесплатно, а как платно, и самое главное, как получать заявки на своих сайтах, лендингах, интернет-магазинах и привлекать новых клиентов. Итак, в этом занятии мы рассмотрим с вами цели, которые могут ставиться перед продвижением в Facebook, да и вообще в Digital, и их будет шесть. Давайте пройдемся по порядку. Первая цель, которую корректно ставить перед продвижением, это получение лидов. Под лидами мы будем понимать контактные данные вашей целевой аудитории, которая интересуется вашим продуктом или услугой. Вторая возможная цель, которая может ставиться перед продвижением в социальных сетях, это набор подписчиков в свои сообщества. Под сообществами в Facebook понимаются либо страницы, либо группы, либо мероприятия. Разумеется, набор подписчиков это функция конкретно социальных сетей, и такая цель корректна. Третья возможная цель, которая может ставиться перед продвижением в социальных сетях, это промотирование, оно же продвижение контента. В первую очередь подразумевается, что оно позволяет попадать в ленты большему количеству ваших существующих подписчиков или к тем, кто еще не является подписчиками. На сегодняшний день органический охват, то есть бесплатный, который предоставляет Facebook новым постам, размещаемым в ваших сообществах, это диапазон от 5 до 20%. Продвижение позволяет это потолок своего рода пробить. И вторая возможная задача, которая ставится перед промотированием контента, это продвижение контента, находящегося на внешних ресурсах, например, на сайтах или на блогах. Четвертая возможная цель ⁇ это получение трафика на внешние ресурсы, как то сайты, лендинги, блоги, интернет-магазины и так далее. Речь идет о получении целевых кликов, целевой аудитории, которые выходят за пределы Facebook или другой социальной сети и что-то делают на сайте максимально необходимое вам, например, оставляют заявки или совершают покупки. Пятый возможный способ продвижения – это увеличение узнаваемости о бренде, продукте, мероприятии. Это чуть менее конкретный способ, который предлагает нам Facebook. Он уже в меньшей степени позволяет получать заявки или заполненные формы. В основном он необходим для проникновения в ленты и получения какой-никакой узнаваемости. Вам это может понадобиться, если вы выводите на рынок новый продукт или вам нужно реально широкое покрытие на всю страну или на какую-то значимую ее часть. Относитесь к этому способу продвижения внимательнее. И шестой способ продвижения – это увеличение посещаемости офлайновых точек. По сути, это способ, который решает задачу типа показать рекламу в диджитал пространстве, в частности, в Facebook, и с помощью этой рекламы привести человека в какое-то место в офлайне, в реальной жизни. Например, в магазин, в шоу-рум, в массажный салон или куда вам еще необходимо. Итак, в этом занятии мы рассмотрели шесть основных целей, которые корректны для постановки перед продвижением Facebook. Во-первых, это получение лидов, во-вторых, это получение подписчиков в свои сообщества, в-третьих, это продвижение контента как на самом Facebook, так и на внешних ресурсах. В-четвертых, это получение трафика на внешние ресурсы. Пятых, это увеличение узнаваемости о бренде, продукте и мероприятии. Ну и в-шестых, это увеличение посещений оффлайновых точек. А в следующем занятии мы рассмотрим с вами все бесплатные способы набирать подписчиков в свои сообщества.